из каких деталей мы будем устроить. 2 желтых на 4, на 6, вот такая маленькая плоска, и люба пластинка. 2 таких сидіння і така, бачите, що крутиться. Ще таких на 4, таких вже хороших, і 2 таких горлышка. Еще 6 таких маленьких на 2, один любой человечек, 2 таких, и все. Начинаем строить. Берем одну такую пластинку. Берем и ставим, и перевертаем, и ставим ее на ножки. Мы вот так устроили уже. И ставим посерединке. Берем 2 горлышка и ставим их тоже на боках. И Ассирию мы ставим по боках. Берем 4 розовых. Вон у нас какой камин вышел. Берем такие 3 и закладаем их. У нас вот такой вышел. Дальше берем одну такую штучку, 2 таких штучки, и закладаем тут. А с этими штучками мы робим вот так, через один. С этими штучками мы будем строить камин сам. Ці 2 обложуємо вот тут. Вот, тут це вот. Ставимо, причіпляємо до диска такого рухаюче сідло. Ну, не сідло, щоб воно крутилося, щоб ніде не сиділо. І робимо наш кабін, трубку. Там 2 таких. Потім ще раз 2 таких. І наверху. Закриваємо другою стороною ще 2. Раз, 2. І отут ззаді вставляємо одну. И садится человечек. Вот такой у нас вышел гарный сегодняшний. Это 26 число. 26 листопада мы построили вот такий камін. Підписуйтесь на мій канал. Сьогодні ще буде багато построєк. І до побачення.